Здравствуйте! В эфире «Казахньюз. Неделя» с обзором самых интересных и актуальных событий прошедших 7 дней. В студии Ардак Сейтказин и сегодня в выпуске. От Экспо с любовью. Всемирная выставка и главный проект страны щедро делится дарами многомиллионными. Если с космоса смотреть, то есть эта планировка будет смотреться как будто капля. Талгат Ермегияев и его многочисленные активы и стремительный полет по карьерной лестнице. Терпение затрещало. Что станет последней каплей в чаше народного терпения? Это большие соблазны, да. В этой сфере было и уже стало, то есть уже все ожидали, то есть это надо было знать. О бомбе замедленного действия Наталья Малерчук, борец с коррупцией. Их собачье дело. В Алматы развернулась настоящая война за благополучие братьев наших меньших. У него не было половины города. Вот это вот то, что сейчас пришито, у него было на боку. Кто такие догхантеры? Как в Алматы работают бригады по отлову и кому нужны собачьи бои? Автобусам дорогу, отдельная полоса для общественного транспорта, борьба с пробками или очередная головная боль. Из-за специальной полосы для общественного транспорта проспект Абая сократили на треть. Теперь автолюбителям придется потесниться. Стала ли дорога по Абая островком цивилизации и европейских стандартов? Очередной коррупционный скандал, арест, пока только домашний, теперь уже бывшего главы нацкомпании «Астана-Экспо» Талгата Ермегияева на неделе оброс новыми подробностями. Но об этом чуть позже, а пока про заседание, которое можно смело разобрать на цитаты. Совместное заседание палат парламента на неделе выдалось довольно жарким, хоть и спорили, но в итоге депутаты, как всегда, в едином порыве утвердили отчеты правительства и счетного комитета по исполнению республиканского бюджета. Премьер-министр страны Карим Масимов, присутствовавший на заседании, предупредил народных избранников о надвигающихся тяжелых временах. По словам премьера, ближайшие 5 лет страну ожидает эпоха низких цен на ресурсы, как, впрочем, и весь мир. И вся надежда при этом связана с запуском Кашагана. Наш столичный корреспондент Тамара Валь расскажет подробнее. После традиционных докладов министров финансово-экономического блока и главы счетного комитета по контролю за исполнением республиканского бюджета, по традиции депутаты приступили к процедуре вопросов и ответов. Глава правительства, премьер-министр, принял удар на себя. Карим Масимов сразу предупредил: наступают сложные времена. В ближайшие 3-5 лет Казахстан, как и весь мир, будет жить в эпоху низких цен на ресурсы и сырьевые товары. То, на чем зарабатывает наша страна. Формирование бюджета на предстоящие 3 года, к которым мы сейчас приступили, оно тоже будет ориентироваться на достаточно низкие цены на сырье, то есть на наши основные экспортные товары, что, конечно, потребует пересмотра некоторых программ, пересмотра некоторых бюджетных расходов, и мы надеемся на поддержку с вашей стороны. Такое изменение экономической ситуации пагубно скажется на развитии промышленности в моногородах. Деньги, выделенные на программу развития до 2020 года, направлялись в большей степени на развитие сферы ЖКХ и инфраструктуры. А вот на развитие бизнеса, который смог бы поддерживать экономику малых городов, средства практически не выделялись. Как итог, определенные коррективы в документ будут внесены, пообещал Масимов. Однако перспективы не самые радужные. Я вынужден констатировать, что, продолжая ответ на первый вопрос, что изменение экономической ситуации, она, несомненно, повлияет на развитие нашей промышленности. И, к сожалению, тенденция к тому, что новые моногорода, которые будут снижать свою активность, она будет продолжаться и, может быть, даже усиливаться. Поскольку на многие товары, к которым мы привыкли, что они экспортируются, возможно, они не будут так востребованы в мировой экономике. То есть изменение экономической конъюнктуры, оно повлияет и на нас. Куда более оптимистично смотрит правительство, так это на многострадальное нефтяное месторождение Кашаган. Как известно, проект несколько раз запускали, но каждый раз происходили какие-то срывы. Премьер признал, у кабинета министров были большие ожидания от этого месторождения. И есть надежда, что меньше чем через 2 года доходы от Кашагана начнут поступать в государственную казну.
Мы ведем свои расчеты из того, что Кашаган будет запущен к концу 2016-го, началу 2017 года, чтобы мы в своем бюджетном цикле могли рассчитывать на эти доходы и влияние на всю макроэкономическую картинку, начиная с января 2017 года. Уже не таким насущным показался вопрос неосвоения средств республиканского бюджета. По оценкам счетного комитета, неисполнение принципа результативности бюджетной системы составило 378,5 миллиардов тенге. Сумма нарушений бюджетного законодательства, допущенная при реализации программ, составила 127,7 миллиардов, а неэффективно использовано 56 миллиардов тенге. Но, как подчеркнул депутат Мажилиса Владислав Косарев, это уже история, из которой просто нужно сделать выводы. Критикой его не поправишь, а высокими словами не украсишь. Вношу предложение отчет правительства об исполнении бюджета и отчет счетного комитета по контролю за исполнением бюджета за прошлый год утвердить. В свою очередь, сенатор Михаил Бортник отметил, что при обсуждении отчетов правительства и счетного комитета депутаты делают много интересных и обоснованных рекомендаций. В частности, неоднократно парламентарии предлагали рассмотреть возможность участия счетного комитета в процессе формирования республиканского бюджета. Представители счетного комитета поддержали данное предложение. Однако на сегодняшний день это предложение не получило своего развития ни в законодательном плане, ни в реальной деятельности счетного комитета. В этой связи считаю целесообразным ввести механизм контроля за реализацией депутатских предложений. Масимов заверил, что в рамках реализации 100 шагов произойдет изменение в формировании бюджетного процесса. Он будет ориентирован на результат, а конкретные бюджетные администраторы будут нести ответственность. Глава правительства также попросил депутатов вносить свои предложения по реализации президентских реформ, пока идет обсуждение в рабочей группе, что называется, пока не поздно. Мы в ближайшие несколько недель внесем доклад главе государства о тех изменениях, которые предполагаются в рамках 100 шагов главы государства. И в сентябре месяце придем к вам с пакетом законодательных изменений, которые мы будем просить вас принять до конца 2015 года. Выслушав ответы на свои вопросы, депутаты единогласно одобрили и утвердили отчеты правительства и счетного комитета. А вспомнив, что еще на открытии сессии президент порекомендовал им сократить летние каникулы, парламентарии рассмотрели вопрос продления сессии до 15 июля, то есть на 2 недели больше. За это предложение они также проголосовали единогласно. Тамара Валих, Медьяр Ильясов, Казахньюс Неделя, Астана. Арест Талгата Ермегияева был вполне ожидаемым, заявили на неделе многие эксперты. Уж очень много критики доставалось тем, кто хлопотал над проведением Экспо-2017. Хлопотали, что называется, иногда сверх меры. Напомню, топ-менеджерам нацкомпании как-то досталось даже от президента. Глава государства назвал проделанную ими работу провальной. В общем, логическая цепочка замкнулась. Второй районный суд Алматинского района Астаны на днях санкционировал арест на имущество Талгата Ермегияева. Причина конфискации, думаю, понятно, тут и без закона легко разобраться. А вот разобраться в том, кто же такой Талгат Ермегияев, какими активами он владеет и с чем или с кем напрямую связан его стремительный полет по карьерной лестнице, оказалось не так-то просто. Булат Абилкасимов все же попытался. Это образ капли, последней капли нефти. Это примерно так. Если с космоса смотреть, то есть эта планировка будет смотреться как будто капля. Последняя капля нефти стала началом большого денежного ручья, который щедрым дождем полился в карманы чиновников. Строительство Экспо-2017 разразилось грандиозным коррупционным скандалом. Первым под удар Финпола попал отец небезызвестного любителя езды в пьяном виде Максата Усенова Кажимурат Усенов. Бывший директор строительства нацкомпании «Астана Экспо-2017», после громкого ДТП переквалифицировавшийся в советники этой же организации, а также ряд должностных лиц, подозреваются в хищении 214 миллионов тенге. Следом за ним в оборот взяли председателя правления Талгата Ермегияева. Талгат Ермегияев подозревается в хищении чужого имущества по 2 эпизодам по статье 176, части 4, пункту Б Уголовного кодекса Республики Казахстан. В данное время досудебное расследование продолжается. Теперь Талгат Ермегияев, как и Кажимурат Усенов, находится под домашним арестом. Его фешенебельная квартира, ставшая на время золотой клеткой, расположена на набережной реки Исиль, и экс-чиновник вынужден круглые сутки любоваться на прогулочные катера и отдыхающих астанчан, поскольку возможности общаться с внешним миром он лишен.
А кто вас сюда пропустил? А нас никто и не останавливал. Поговорить никогда. Нет, мне запрещали разговаривать. Новость о задержании главы столь масштабного проекта – одна из самых обсуждаемых на этой неделе. В обществе уже звучат привычные версии о внутриклановых разборках. Но экономист Петр Свойк, рассуждая о причинах падения Талгата Ермегияева, в первую очередь отмечает, что строительство экспогородка нуждается в значительных денежных вливаниях. И это на фоне экономического кризиса. Происходящее вокруг Экспо-2017 во многом объясняется тем, что стройка все больше превращается в такой чемодан без ручки. То есть задумка и осуществление начинались, когда цены на нефть позволяли экономике Казахстана расти, а сейчас все наоборот. ВВП падает вместе с экспортом и импортом, и, главное, бюджет сейчас сокращается. То есть стройка становится все более, скажем так, обременительной. Стоит отметить, что скандал вокруг Экспо – лишь верхушка айсберга. Счетный комитет, недавно огласивший результаты своей работы, привел цифры, которые, впрочем, уже никого не удивляют. В 2014 году ревизоры выявили нарушение бюджетного законодательства на 643 миллиарда тенге. По итогам проверок 22 дела передано в правоохранительные органы. На 41 должностное лицо наложили административную ответственность. Еще 221 чиновника привлекли к должностной ответственности. А вот Астана-Экспо под прицел счетного комитета не попало. Дело в том, что счетный комитет проводит плановые проверки. Это в этом наша специфика. Мы, если проводим неплановые проверки, то только по поручению главы государства или администрации президента. Пока нам таких поручений не поступало, но если поступят, будем проверять. Впрочем, теперь изучением финансовой деятельности нацкомпании будут заниматься специалисты из агентства по делам госслужбы. А ведь глава государства в прошлом году предупреждал чиновников. Вот мы говорили нанять компанию, которая будет следить за все, чтобы был порядок, за качеством, за расходованием денег, чтобы никто никуда потом вас не пришлось привлекать куда-нибудь. Не хочется это сильно. Кто за этим следит? Может быть, нам комиссию какую-то создать? Кстати, тогда чиновники весьма неуклюже попытались задобрить Эльбасы. Нурлан Смагулов, обрисовывая план строительства экспогородка, предложил одно из сооружений назвать в честь президента, но тот почему-то не согласился. Мега везде. Мы хотим... Это уникально, это не мега. Мега ты везде понасадил, по всему Казахстану. У нас есть вариант Нур-Плаза назвать. Если вы разрешите, с вашей легкой руки мы хотим назвать это Нур-Плаза, потому что напротив будет... Да не поэтому. Где ты научился вот так вот подмазывать? Жизнь научила. Но это хорошее название. Астана Плаза. Нурланов здесь много. Вот. Нурлан Плаза, давай. Нурлан Плаза. Ладно, это решим. Впрочем, название не самое существенное. Главное, чтобы Экспо-2017 не повторило судьбу другого масштабного мероприятия, которое прошло совсем недавно, но тут же успело стать объектом для шуток. Есть большая опасность, что это получится не плюс мировой престиж, а минус. Вот, например, недавняя эта премия Муз-ТВ, под которую угадал природный катаклизм, и в результате там и москвичи насмеялись. Вот очень может повториться здесь то же самое, тем более, что исполнители и качество работ, и, как говорится, все распильные откатные схемы примерно одинаковы. Что касается Талгата Ермегияева, то экс-чиновник вполне может отделаться легким испугом, считает экономист. Будет не только и не столько расследование того, что он там натворил, сколько, как говорится, отжим у него назад всего того, что он увел чрезмерно. Вот, наверное, в зависимости от того, сколько он вернет или не вернет, и будет определена судебная перспектива этого дела. Тем более, что прецедент уже имеется. Буквально в начале этого года другому, не в меру проворовавшемуся чиновнику удалось воспользоваться либерализацией уголовного законодательства. Экс-главу агентства по регулированию естественных монополий Мурата Оспанова, согласно новому уголовному кодексу, освободили из зала суда, несмотря на обвинение в получении взятки в размере более 50 миллионов тенге. Назначить ему с применением статьи 55 Уголовного кодекса Республики Казахстан наказание в виде штрафа на сумму 1 миллиард 101 миллион 60 тысяч тенге с конфискацией всего ему лично принадлежащего имущества, с пожизненным лишением права занимать должности, связанной
с осуществлением государственных функций и органов местного самоуправления. Это же человек, который руководил всей тарифной политикой в стране. Причем попался он на том, что откуда-то снизу, там, из АТРАУ, непосредственно ему была передана взятка. И то есть это такое короткое замыкание через всю систему тарифного регулирования. Оказывается, можно купить самого главного человека в стране. Не надо даже по цепочке всех их подкупать. Между тем, на место Талгата Ермегияева срочно подыскали замену. Экспо 2017 жылғы көрме болайын деп жатыр. Мы планируем выставку «Экспо-2017». Возглавит ее строительство аким города Астаны, и я думаю, это правильно, потому что тогда строительство коммуникаций будет под одним началом. Адильбек Джаксыбеков, как поспешила сообщить пресс-службы Астана Экспо-2017, будет работать на добровольных началах. Никаких зарплат, бонусов и вознаграждений. Все строго по-спартански. Поможет ли это в срок и без скандалов достроить международно значимый проект, теперь покажет время. Но уже сегодня эксперты в противовес обещаниям властей говорят, что Экспо-2017, равно как горнолыжный курорт Кокжайляу и заявка на Олимпиаду, не имеет экономического смысла. Вот, пожалуйста, в Алмате провели Азиаду. И сейчас там очень красивая такая достопримечательность над шикарным проспектом Аль-Фараби. Это трамплины, которые как не работали, так и не работают. Это чисто украшение. Но вот хорошо, Аким Есимов сейчас додумался и поставил по проспекту такие зеленые фигуры лыжников, которые якобы с этого трамплина спускаются. Ну, великолепная такая дизайнерская задумка. Впрочем, хочется надеяться, что грандиозная стройка все же послужит народу Казахстана во благо и принесет удовольствие не только вороватым чиновникам. Это наследие, которое остается для будущего поколения. Самое главное нам сделать, чтобы оно работало и влилось в нашу городскую жизнь, и чтобы оно приносило массу удовольствия и пользы для нашего населения, для нашего народа. Булат Абилкасимов, Дидар Назарбаев, Ахмедияр Дулатова, Казахньюс неделя, Астана. Не удивились очередному коррупционному скандалу не только эксперты, но и рядовые казахстанцы. Да, многомиллионные хищения нацкомпании снова подмочили репутацию. Но разве впервые это происходит? О последних новостях с полей сражений с коррупцией я поговорил с Натальей Малярчук. Беседу с председателем попечительского совета Transparency Казахстан смотрите прямо сейчас. Здравствуйте, Наталья. Очень рад вас видеть в нашей студии. Здравствуйте. Давайте начнем нашу беседу, наверное, с последних новостей. Это Экспо, это Ермегияев, его домашний арест и так далее. Некоторые эксперты называют это все-таки предсказуемым неким моментом. Точнее, даже не некоторые, а многие. Для вас это было предсказуемо? В целом, да. То есть это ожидалось, потому что проект, с учетом имеющихся тенденций в коррупции здесь, в Казахстане, и с учетом тех показателей, которые дают и государственные органы, и правоохранительные органы, было понятно, что рискованный проект сам по себе, он краткосрочный, во-первых, во-вторых, огромные средства одномоментно будут затрачиваться на его реализацию. С точки зрения, что это будет Ермегияев или кто-то другой, конечно, невозможно было предсказать, что это Ермегияев будет, но в том, что руководство то или иное попадется, да. Соблазны были просто. Это большие соблазны, да. В этой сфере было, и уже стало, то есть уже все ожидали, то есть это надо было знать. И с учетом того, что не двигалось вообще ни строительство, ничего, затянулись переговоры по участникам, затянулись переговоры по поставщикам. Бизнес начал возмущаться относительно того, что казахстанских предпринимателей не пускают на строительство объектов Экспо. То есть это все говорило о том, что в скором времени начнутся разбирательства. Но, слава богу, начались они достаточно рано. У нас еще 2 года есть. В целом, если подключить все ресурсы государства, наверное, можно с умом и с честью завершить этот проект. Вопрос немного, может быть, даже обывательский. Сумма там прозвучала, да, которая растрачена, или, я не знаю, да, еще невозможно подобрать термин пока что, да, пока не вынесли приговор или не доказали вину. Вам не кажется, что она немножко занижена, наверное, в разы? То есть речь идет о каких-то таких миллионах, которые, в общем-то, из разреза всего бюджета Экспо кажутся неким таким пшиком. Коррупция сама по себе преступление, да, коррупционное преступление, его очень трудно доказать, поэтому
следователи берут только те факты, которые могут быть 100% расследования, да, то есть 100% быть доказаны. Скорее всего, здесь идет речь именно о тех фактах, которые попались на виду. То есть я бы не была удивлена, если бы был разговор шел о 2-3 миллионах тенге. Потому что если они реальные, то и на них можно построить обвинительную базу, то, скорее всего, на них бы она и была построена. Но ожидаемо, что к моменту судебного процесса дело, как это у нас в практике бывает, скорее всего, может быть вообще переквалифицировано не в коррупционное, а там, я не знаю, в другой вид уголовного преступления. Как население воспринимает это все? То есть вопрос немножко может быть из другой плоскости, но у нас, когда сын Акима немножко позволяет себе, мягко говоря, больше, чем надо, причем в резиденции, да. Здесь необходимо разделить. Да, то есть, как вы считаете, как население будет воспринимать, и точка кипения, помнится, мы с вами разговаривали о ней, то есть она может быть уже не за горами? Я тщательно слежу за соцопросами, которые проводятся, за теми исследованиями, именно социологическими, которые проводятся в Казахстане. Сам случай с Ермегияевым из Экспо, я не увидела большого резонанса среди общественности, даже среди жителей соцсетей, которые очень любят комментировать любое действие наших государственных чиновников. Ни одного мема еще не появилось. Я не увидела какой-то особой реакции. То есть ситуация ожидаемая, но в этом и кроется опасность, потому что та индифферентность, то безразличие, которое сейчас царит в обществе у нас среди простых граждан, да, не участников политических процессов, не журналистов, не более активных граждан, а именно среди среднестатистического гражданина, та безразличность, она очень опасна, потому что... Выработалась привычка. То есть нет, привычка это не воспринимать все как должное. На самом деле это, мне кажется, можно так и назвать. Ну, то есть воруют. Ну, мы же как бы в Казахстане живем, чему удивляться? Я бы не назвала это привычкой. Вот здесь это очень опасно, да, то есть это та точка, которая может как в плюс, так и в минус увести волнение населения, я имею в виду. И, допустим, вот те же астанинские события показали очень ярко, что любое какое-либо проявление... Торговый дом «Артем» вы имеете в виду, да, это массовую драку? Я имею в виду именно случай в торговом доме «Артем». Что любое проявление со стороны представителей власти, даже если это частная структура охранная, какое-то давление на население, оно приводит к взрыву. Необоснованному и непонятному этому взрыву, да, то есть скандалы, ругательства, еще что-то. И вот это вот опасно, потому что усиливаются вот эти моменты, усиливаются факты, и государство все чаще и чаще дает поводов критиковать себя, и невозможно понять сейчас, куда двинется население. И никто не хочет с этим, самое главное, работать. Сейчас вот нас рассматривают, граждан, как массу некую, которая, когда поведешь туда, то есть если мы не опубликовали пресс-релиз о беспорядках или там о каких-то волнениях или недовольствах, то значит считается, что в обществе все тихо. Никто не изучает внутри. Уже давно говорилось и Гульмира Илеева, и всеми другими социологами о том, что Астана самый взрывоопасный город. Никто на это не обращает внимания. То есть необходимо вот это понять. И вот это безразличие, которое сейчас царит в обществе по поводу всех вот этих арестов, это не привычка. Это, скорее всего, такая тихая озлобленность, я могу ее квалифицировать. Потому что, вот я еще раз повторю, что наши исследования говорят о том, что население не ассоциирует себя с Казахстаном, и это очень опасно. Давайте, может быть, не о более приятном, но все-таки о текущем. Ваша деятельность сейчас, чем вы занимаетесь? Ну, сейчас мы собираем данные для следующего индекса восприятия коррупции, прежде всего, да, то есть это... Необходимо сказать, что пока текущая ситуация не дает нам оптимизма, да, очень странные события происходят и в законодательной сфере, и в других сферах. Я имею в виду, в частности, закон, который был принят в пользу Национальной палаты предпринимателей, когда сейчас напрямую происходит лоббирование интересов частной структуры, и когда теперь каждый предприниматель должен платить некие взносы в частную структуру. Мы все-таки к осени уже начинаем апробировать наш учебник для школ.
Мы уже разработали программу, договорились с некоторыми школами, которые согласны принять наших специалистов, которые согласны послушать наши презентации и которые согласны принять открытые уроки в школах и посмотреть, как наша программа работает. То есть это на неком пилотном, да, уровне? Это пилотный проект, поскольку процесс прохождения учебника, экспертизы, рассмотрения и внедрения даже в части факультативного курса в Министерстве образования затягивается настолько, что наши партнеры из ОБСЕ получают одну информацию, мы получаем другую информацию, она противоречит друг другу. Мы, собственно, не знаем, что сейчас происходит с этим пособием, на каком этапе оно рассмотрения. То ли нам отказали, сославшись может быть, на профнепригодность, да, пособия, то ли нам согласились с нами работать, потому что одно письмо нам говорит о том, что нам назначен координатор, который с нами будет работать, второе говорит, что нет. Но мы попробуем сделать пилотные запуски в некоторых школах, собрать обратную связь и представить уже на новую экспертизу с обратной связью, с отзывами родителей, учителей и директоров школ, то, что мы получим после пилотов, после апробации. Если я не ошибаюсь, речь идет о курсе антикоррупционном для старшеклассников. Да, для школьников мы хотим это сделать. То есть начинать надо с маленьких детей, нас уже перевоспитывать поздно. По поводу предпринимателей вы затронули. Насколько мне известно, я не являюсь предпринимателем, но тем не менее слышу, знаю, у меня брат предприниматель. Давно это дело тянется. То есть они что-то там собирают, какие-то подписи, они что-то там делают, вроде как он в Астане живет. И все равно у них... Ситуация развивается следующим образом. В июне прошлого года был принят закон, согласно которому, поправки к закону о Национальной палате предпринимателей Атамекен, согласно которому все юридические лица с коммерческой направленностью, то есть бизнес, являются автоматически при регистрации, либо после регистрации становятся членами Палаты предпринимателей. Напомню, Палата предпринимателей – это общественное объединение. И по Конституции у нас членство в общественных объединениях добровольное. Просто там называются фамилии. Да, людей. Это и странно, то есть, да, то есть, и когда, и второй момент, в этих же поправках было внесено существенная такая норма о том, что каждый предприниматель обязан платить, сначала было 10, потом 5% от годового оборота своего бизнеса взносов в Национальную палату предпринимателей. Потом вроде как отменили. Это не отменили. Это сейчас называется добровольно-обязательное. Закон этого не предусматривает. Добровольно-обязательная формулировка Национальной палаты. После некоторого брожения в СМИ, когда журналисты подняли эту тему, они выступили с пресс-релизом и с пресс-конференцией о том, что это добровольно, то есть вы можете платить, а можете не платить. На самом деле закон есть закон, его надо исполнять. Рано или поздно он в полную силу вступит, и потом нам всем пеня пойдет, да, всем предпринимателям пеня вот пойдет. Они больше всего этого и боятся. Каких-то других действий нет. Странно другое, что во главе Национальной палаты предпринимателей состоят действующие, да, миллиардеры, долларовые миллионеры, которым, в принципе, поддержка бизнеса, наверное, должна была быть как действительно общественной деятельностью, когда они собственный бизнес должны были поддерживать. Сейчас же нет. Бюджетов, кроме того, они получили некоторые государственные функции, функции государственного регулирования. В частности, налоговые комитеты теперь обязаны ежеквартально поставлять информацию об оборотных средствах бизнеса им в Палату предпринимателей, то есть чтобы они контролировали получение взносов у себя. Здесь это очень странная коллизия, все молчат об этом. А с нашей стороны, я скажу честно, то есть все уведомлены, все госорганы об этом уведомлены. Мы направили в международные организации сообщение о том, что данный пункт, данный закон и данные положения, они противоречат не просто мировой практике, они противоречат нашей собственной Конституции. Мы, как общественный фонд, не имеем права подать в Конституционный совет запрос с просьбой проверить, да, на конституционность. В этой связи я направила записку рабочую в комиссию по борьбе с коррупцией при президенте, чтобы каким-то образом этот вопрос был решен. Тем более у нас собираются серьезно заняться коррупцией в квазигосударственных структурах и структурах акционерных обществ, национальных компаниях, которые при государстве существуют. Потому что эта тема очень важная. Если мы хотим окончательно задушить наш бизнес
или свести его в тень вообще, да, то есть мы начали выбираться из тени, теперь предпринимателям ничего другого не остается, кроме как сокращать белые зарплаты, кроме как сокращать отчетность по прибыли, опять становиться убыточными на бумаге, да, то есть и все свои операции переводить в наличные, чтобы только не показывать обороты по счету. Потому что иначе это грозит выплатами огромными в Национальную палату предпринимателей, а их отчеты о деятельности, финансовые отчеты, которые они представляют общественности, они очень укороченные, то есть, в них слишком много круглых столов, в них слишком много совещаний, пиар-акций и всего того, что организация должна делать самостоятельно, если ты общественная организация, не беря за это деньги. А получается, мы оплачиваем жуткие зарплаты этих людей. Они могут быть 100% очень большими профессионалами, но это не задача предпринимательского сообщества оплачивать их зарплаты. Собственно, это все, да. Я напомню, что инвесторы очень взволнованы этой ситуацией, поскольку, приходя сюда в Казахстан, они тоже становятся неким образом предпринимателями. Они тоже открывают попутно дочки с казахстанские юридические лица, зарегистрированы здесь. То есть они тоже подпадают под этот закон. И, наверное, они не обрадуются лишним отчислениям из бюджета, когда они и так вкладывают в страну, так еще и они должны платить кому-то за то, что кто-то якобы поддерживает их интересы. С этим прекрасно справляется фонд Дому. С этим прекрасно справляются все какие-то ассоциации предпринимателей, которые при Имбаеве действуют. Да? То есть они абсолютно нормально и спокойно с этим справлялись. Дублировать их функции я не вижу смысла. Это портит, то есть это скажется на снижении индекса, может быть, не в этом году, а может быть, в следующем году, потому что на год назад мы ориентируемся. Забот у вас много, но летний отдых никто не отменял. У вас есть какие-то планы, может быть, летом отдохнуть, может быть, куда-то поехать? Абсолютно отвлеченный вопрос, но хотелось бы закончить все-таки на позитивной, мажорной ноте. Хотелось бы отдохнуть. Я на август планирую отпуск, поэтому мы хотим отдохнуть немножко, чтобы осенний период как-то встретить. Но новостные ленты не перестанете листать? Нет, новостные ленты не перестанем листать, поэтому это наша работа. Мы в любом случае должны быть в курсе событий. Спасибо вам большое. Я желаю вам отличного отдыха и постарайтесь, может быть, хотя бы на несколько дней забыть о коррупционных проблемах. Спасибо. На неделе страна узнала, что на территории Казахстана разместят банк низкообогащенного урана. По словам экспертов, никакой угрозы нет. Они уверяют, аналогичный материал в большом количестве хранился на Ульбинском заводе более 50 лет. Соответственно, дополнительные 60 цилиндров не повлияют ни на безопасность, ни на экологию региона. Говорили о том, кто сколько заработал и кто сколько потратит на празднование Дня столицы и как сократить число сирот в Казахстане. Наш корреспондент Ярослава Шерышева с обзором самых обсуждаемых событий минувшей недели. На неделе стало известно, что в Казахстане все же появится банк низкообогащенного урана, а размещаться он будет на территории Ульбинского металлургического завода в городе Усть-Каменогорск. Соглашение Казахстан планирует подписать с Международным агентством по атомной энергии МАГАТЭ уже в конце этого лета. Парламентарии уверяют, размещение банка в нашей стране поможет укрепить авторитет нашей страны на международной арене. Ведь вклад республики особенный – сохранить и приумножить режим международной безопасности. По оценке экспертов МАГАТЭ и Казахстана, не несет в себе угроз безопасности, экологии и населению региона. Во-первых, низкообогащенный уран не является радиоактивным отходом, он не привлекателен и не представляет интересов для террористов, так как не может быть использован в производстве ядерного оружия без соответствующих технологий. Размещение банка низкообогащенного урана в нашей стране, как вы к этому относитесь? Пока, честно говоря, не могу сказать. Если уж приняли такое решение, значит не просто так. Это коррупция только одно. Деньги дают, чтобы сюда все свозили. Потому что сами они не будут у себя хранить. Я сомневаюсь. Где-то его нужно хранить. Кстати, на неделе обсуждалась и проблема сиротства в Казахстане. Эксперты констатируют,
Рост социального сиротства в нашей стране в последние годы бьет рекорды. Сегодня в Казахстане более 32 тысяч детей, оставшихся без попечения родителей. 9 тысяч из них воспитываются в детских домах. Особое беспокойство вызывает распространение так называемого социального сиротства. Более 80% в контингенте сирот составляют дети, оставшиеся сиротами при живых родителях. И каждый третий ребенок этой категории – так называемые казенные дети, помещенные в детские дома. Чтобы как-то уменьшить количество сирот, воспитывающихся в детских домах, которые потом оказываются неприспособленными к дальнейшей жизни, государство активно развивает альтернативные направления – усыновление, опеку, попечительство и патронат. Толкын Раимбекова – одна из патронатных мам. Она воспитывает сегодня 6 детей. Но главная задача патронатной мамы – помочь ребенку вернуться в свою семью. Патронатное воспитание – это как скорая помощь, это временное, что пока находятся родственники, пока мы наблюдаем, смотрим, консультируем, проводим какие-то беседы с родителями, ищем родственников, потому что великолепно знаете, что ребенок должен жить в семье, и в семье он счастлив. Если мы разрываем это травма. Кризис празднику не помеха. На этой неделе столичные власти рассказали о том, как отпразднуют 17-й день рождения Астаны. По традиции именинницу поздравят российские и зарубежные звезды. К примеру, это и актер Сергей Безруков, группы «Сплин» и Ума Турман, известный режиссер и спортсмен Сергей Бадюк. Ну и как же обойтись без звезды мирового масштаба? Столицу поздравит сам Стивен Сигал. Уже запланировано более 70 мероприятий, которые, по мнению организаторов, посетят более полумиллиона гостей. Будет организован впервые фестиваль современной музыки, который будет проходить на площади перед стадионом Астана-Арена. И в первый день, если это будет хип-хоп, то есть диджеев электронной музыки, второй день это хип-хоп и рэп, а третий день это будет фестиваль рок-музыки. Вход будет свободный для всех желающих на этот фестиваль. 6 числа на площади перед стадионом Астана-Арена. А в рамках республиканской акции «Начни себя» чиновники все-таки решили приоткрыть завесу тайной общественности, кто сколько зарабатывает. Так аким Алматинской области Амандык Баталов озвучил свою официальную зарплату. Кроме градоначальника, своими заработанными миллионами поделились и его замы. Как говорят организаторы, такие акции продолжатся, но уже среди руководителей других госструктур. Такими были основные, заметные и наиболее обсуждаемые итоги уходящих 7 дней. Ярослава Шерышева, Юрий Проводин. Специально для Казак Ньюс. Неделя. На неделе в Западно-Казахстанской области почти на 20 тысяч тенге оштрафовали стрелка. Мужчина 3 раза выстрелил в кошку из пневматического пистолета. Просто так, забавы ради. Впрочем, зафиксированы были и обратные случаи, когда животное нападало на человека. И с новой силой разгорелись дискуссии, что делать с бродячими собаками и кошками. Итак, кто такие догхантеры, как в Алматы работают бригады по отлову и кому нужны собачьи бои? Смотрите далее в сюжете. За этим зеленым забором настоящий приют, своеобразный перевалочный пункт для брошенных, обиженных и порой озлобленных животных. У каждого своя история, но абсолютно у всех печальная. Только хэппи-энда никто не отменял. За счастливое будущее своих, в основном временных гостей, без устали хлопочет Елена Степанова. А еще, говорит она, люди помогают, неравнодушные. История этого приюта началась с любви ко всем братьям нашим меньшим. Кто может взять щенка на передержку? Я думаю, ладно, возьму его. Взяли, пристроили, и так вот и затянулось, и пошло, и поехало. А как родные ваши относятся к этому? С пониманием? С пониманием, нормально. Такие же любящие животных люди? Да. Вот дочь у меня, она постоянно вместе со мной где-то что-то помогает. Муж у меня поддерживает, помогает. А это Джек. Его слышно за десятки метров от дома. Лает с какой-то, нет, не злобой, а вселенской обидой. Он перенес операцию, но к нормальной собачьей жизни, похоже, так и не вернулся. У него не было половины морды. Вот это вот то, что сейчас пришито, у него было на боку. Вот то, что собрали, врачи смогли собрать у него этот самый. Вот это у него так осталось. Первое время мы ели только кашки. Сейчас мы уже и кости грызем, и вовсю. Вот.
А это будто параллельная реальность. За зеленым забором Елены Степановой встречается другая, жестокая действительность. Вчерашние бойцы и герои тотализатора, либо просто семейные любимцы, нередко оказываются на улице. Попробуй, сохрани тут позитивное отношение к людям. Вот и бросаются частенько и кусают. Отлов и уничтожение таких бродяг, все аргументы за и против привели рядовые алматинцы. Проблем много. У кого нет собак, дети боятся иногда собак. Это должно государство делать. Они же бродят везде и могут людей, вот, не знаю, кусать, не знаю. Они же бешеные бывают иногда. Отлов, да, уничтожение – это все-таки как живое существо. Как бы там ни было, все-таки это негуманно. В нашем парке очень много злых собак, и так мы гуляем с детьми, то есть риск, что они могут напасть на ребенка. Их надо опекать, надо просто. То есть не уничтожать? Да, просто помочь животным. Потому что они кусают людей. То есть стоит истреблять? Да, стоит истреблять. Я за. За минувший год зарегистрировано более 2500 фактов нападения бродячих собак на людей. Среди них есть и дети. Я свидетелем была того, что на 2 детей накинулась собака у нас во дворе, то есть бездомная. Бабушки ее кормят, и в процессе она как бы привыкает, уже не перестает бояться людей. Ближе, потом где-то с ребенком играет, он побежал, она начинает за ним бежать и укусила в итоге. На страже спокойствия народного бригады по отлову бродячих животных. В прошлом году на их счету более 20 000 пойманных собак. За неполные полгода текущего уже 12 000. Цена подобного спокойствия населения около 100 миллионов тенге ежегодно. Денег, говорят чиновники, хватает. И заявок хоть отбавляй. Отлов бродячих животных поступает по заявлению. Принимаются телефонные звонки. Но выезжая по заявкам, отлов осуществляется, потом передержка у нас в течение 3 дней. Затем, если не появляется хозяева, то осуществляется усыпление. Отлов алматинский. Смотрим все в ютубе на эти рожи. Их Бог проклянет. Все время ведем работу, профилактическую работу с жестким обращением животных. На сегодняшний метод мы отлавливаем сачками, а также петлями, так как эти животные на месте не стоят, очень агрессивные. Поэтому на сегодняшний метод, других методов нет отлова. По другую сторону баррикад защитники животных и сторонники гуманного отношения к друзьям человека. Они конкурируют со службой отлова за каждого пса, кто быстрее доберется. Представители фонда «Котопес» за спасение, но при этом обязательным условием считают стерилизацию и кастрацию животных. Отлов у нас, конечно, работает своеобразным образом. Мы стараемся предупредить. То есть, если поступает информация, что завтра на животное вызывается отлов, мы стараемся, даже если это будет 3-4 часа ночи, мы стараемся поехать быстро забрать животное. Очень часто этот отлов вызывается на мам с щеночками. Маленькие животные, они не повинны в том, что они родились, да, не человеком, а животным. Яд, мясо, начиненное гвоздями и многое другое. Подобное оружие используется не в зонах боевых конфликтов, а на улицах города. И не пресловутые террористы-виновники, а догхантеры, охотники и убийцы собак. Это вторая линия фронта для защитников животных. Внимание! В городе появились догхантеры. Вот такие объявления периодически появляются в самых разных районах Алматы. Догхантеры, говорят активисты, используют, что называется, 100% препараты. Животное ждет неминуемая гибель в течение каких-то 3-4 часов. А ряды бездомных животных будут пополняться от большой и, увы, только сиюминутной любви человека. Приручили и выбросили. Какие хозяева, такие собаки, потому жертв нападений животных тоже будет все больше. Раз собака со мной, я против. Друг человека, говорит это.
цивилизованными путями решать эти проблемы бездомных животных. Это в основном массовая стерилизация, кастрация животных, но ни в коем случае не травить, чтобы животные умирали в муках. Ну где гуманность? То есть нужно из двух зол выбирать меньше. Либо ребенок, либо собака. Я выбираю ребенка, естественно. Ардак Сейтказин, Сергей Шуйский, Юрий Проводин, Казахньюз, неделя. А в Алматы не утихают споры вокруг общественного транспорта, точнее его привилегированного с недавних пор положения. По проспекту Абая на неделе официально запустили специальную полосу для общественного транспорта протяженностью 9 километров. Намерения у чиновников, как всегда, только благие: популяризация общественного транспорта и улучшение жизни горожан. Стала ли дорога по Абае островком цивилизации европейских стандартов, расскажет Илья Самохвалов. Ради новых стандартов пришлось сократить 15 маршрутов, но в Акимате задались благой целью – привить любовь к общественному транспорту и разгрузить город от пробок. Сиюминутной победы над пробками, впрочем, не случилось. Водители как ездили на личных авто, так и ездят. В часы пик проспект Абая просто стоит. Утром движение затруднено в восточном направлении. К вечеру обратная ситуация. Движение в западном направлении просто парализовано. Так было и до введения спецполосы. Чтобы автолюбителям стало выгоднее ездить на автобусе, по всему проспекту Абая выделили специальную полосу для движения пассажирских автобусов и троллейбусов. По словам горожан, стало намного проще добраться из делового центра в спальные районы. Меня это устраивает, когда меньше будет машин, потому что иногда к автобусу нельзя подойти, к транспорту нельзя подойти, потому что здесь наставят вот этих машин. Водители общественного транспорта, чьи маршруты не попали под сокращение, тоже находят в нововведении уйму достоинств. Хорошо стало, а то раньше, как только начинаешь подъезжать к остановке, а там уже стоят легковые машины и преграждают путь. А теперь мы можем спокойно по графику двигаться. И главное, без пробок. Мы стали еще ближе к европейским стандартам, говорят чиновники. С ними согласны и некоторые из тех, кто своими глазами видел, какой популярностью пользуется общественный транспорт за границей. В Европе, да и в той же самой Турции, большинство населения в мегаполисах на самом деле пользуются общественным транспортом. По словам Талгата Абдрахманова, такие вот специальные полосы помогут общественному транспорту конкурировать с легковыми автомобилями. Если раньше из-за заторов на дороге автобусы двигались 12 км в час, то теперь они увеличили проходимость до 18 км. Может, в часы пик так и было, но после автобусники лихо нагоняли отставание от графика. Представители Акимата уверяют, из бюджета не было потрачено ни копейки. Проект финансировала программа развития ООН. Это сделано для того, чтобы упорядочить движение общественного транспорта, чтобы общественный транспорт, пользовался преимуществом и, в сравнении с тем, как он раньше, допустим, работал, он не мог конкурировать, с личным транспортом, потому что также стоял в этих пробках, где, трафик движения был ограничен в связи с тем, что крайне правая полоса была забита, хаотично припаркованными транспортными средствами. За всем этим будет наблюдать и даже штрафовать нерадивых водителей дорожно-патрульная полиция. Сейчас каждый автобус, который едет по Абаю, будет оснащен видеорегистратором, и сведения о нарушителях, которые создали помехи, препятствовали движению транспортных средств, пассажирских транспортных средств, будут передаваться нам. Мы уже будем этих водителей устанавливать и привлекать к административной ответственности. Идея с наказанием на основе записи с видеорегистратора пока остается в перспективе. Сейчас нарушителей штрафуют только по факту. Попался на глаза экипажу дорожной полиции, выписали штраф. С момента введения полосы было оштрафовано 128 водителей. Таким образом, Акимат планирует победить городские пробки и пересадить на общественный транспорт как можно больше горожан. Но похоже, что водители легковых автомобилей сдаваться не собираются и весьма четко выражают свое недовольство. По поводу полосы очень трудно. Все затрудняет. Пробки, во-первых. Потом, во-вторых, не подъехать, в повороты заехать, заезды, выехать. Вот очень тяжело. Зачем Абай? У нас здесь же метро же по всему Абай, правильно же? Во время пробки будет неудобно будет, наверное. Пробка аздай, вообще пробка.
И так в городе много пробок. А с этой автобусной линии станет еще больше. К тому же, необходимости водить специальную полосу по проспекту Абая я не вижу. Ведь здесь курсируют вагоны метро, и людей в общественном транспорте уже не так много, как раньше. Из-за специальной полосы для общественного транспорта проспект Абая сократили на треть. Теперь автолюбителям придется потесниться, а бесстрашных нарушителей будут штрафовать. За пересечение полосы почти на 10 тысяч тенге, а за припаркованную машину в автобусной зоне придется заплатить чуть меньше 20. Илья Самохвалов, Аида Мурзанова, Сергей Шуйский, Талгат Юсупов, Казахньюз, неделя. И такое мы увидели эту неделю. Эстафету ведущего программы я передаю Асылбеку Абдулову. Всего вам доброго. Счастливо.